слышу шум воды, ветер северо-западный, мощный. А вот сейчас мы отправимся туда, навстречу этому ветру. Как вы видите, идут облака дождевые, и даже видна радуга. Да, дождь прошел, но еще ожидается дождик, по всей видимости. Вот кусочек радуги. Пушистые облака. Вот где-то вдалеке на север ушел тот проливной дождь, который здесь был с утра. Вот дождик создает такие шикарные облака на небе. Вот всю эту расписную красоту создает дождь. Эти картины творит стихия воды. Хоть и считается, что стихии, все 4 стихии засыпают к началу Самайна, этого периода конца октября, начала ноября. Но сегодня вот этот ветер ярко выражен, да, и вода проявлена. Собственно, и солнце, потому что вы видите голубое небо. И солнце будет, и ветер, и вода. Ну а земля сжимается. Да, земля становится холодной, теряет свое тепло, накопленное за лето. Хотя в тундре, вот дальше на север, там, где тундровые поля, тепло еще будет храниться. Еще земля будет отдавать свое тепло. Ну, а мы идем вперед навстречу ветру. Всего вам самого прекрасного, доброго. До свидания.